Я ее не узнал. Она повзрослела и бросила пить. Сменила парфюм и купила другую помаду. Она теперь носит пальто, перестала курить. Она излучает лишь счастье и чистую радость. Она была не одна. Ее обнимал мужчина. Он держал ее руку, целуя в смеющийся рот. Да и я теперь не один. Но погрязший в рутине, я все время ждал. Ждал так, как никто не ждет. Я любил ее. Не отдавая себе в этом отчет, я все знал о ней наизусть. Посвящал ей стихи. Я все время ждал, что однажды она передумает и придет. Но она не пришла. А я все еще помню, как пахли ее духи.